евро. За подарками ехать. Наполнятся красным и наши прежние страсти под гнетом бытовых ненастий. Наши чувства заледенеют, перейдя в имитацию счастья, но нам... Трамваю тоже чистит дорогу. Капец. Нахожется сейчас повсеместно. Но преобразовались практически на всей территории города. Связано частично это еще и с тем, что множество аварий ДТП произошло. Об этом как раз таки поподробнее. На перекрестке улицы Мира и Как удачно прошло, дела. Вот именно, ты сам говоришь, что пил, дохуя, зачем я тебе там? О боже мой, кошмар такой. Охуеть. Сейчас посмотрю. Что делаешь? Я? Да. Ё! Ого! Это ты сделал? Нет, не я. Это кто-то бандитка. Сидели в машине. Стоп!
Сережа, смотрите, и там впереди идет. Сережа! Ой! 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 Тихо, тихо. Как так вообще на ровном месте? Ну этого понесло. и Не, всё. вот этот, который слевее Да. был. Его просто начало это. Я ему сейчас запищу. Блядь, ебаный крот, сука! Отбывает наказание за попытку убийства. Ой-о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 й, господи, ничего себе. Страдает, когда я прихожу домой, бубню. Вот видишь, Подняли настроение. Было 100 баксов, но бакс было. Ну, блин, я бы вот ровно не взял. Вот погулять, да, конечно, блядь. Ты что, братан, делаешь? Блядь. Господи, что, дурак совсем? Он что, не видел, куда объезжать? Ну, блядь, ебать! Пидорас, блядь! Эх, блядь!
Бля, еблан ты нахуй, ебаный ты в рот, блядь. Тихо, зашибись. Саме проблеми, про які ви говорили, політичні та правові. Так, це ми можемо разом зробити. Спочатку перше. Проеба. Решить в какой-то день тоже за подарками ехать. Наполнятся красным, и наши прежние страсти под гнетом бытовых ненастий. Наши чувства заледенеют, перейдя в имитацию счастья, но нам... Трамваю тоже чистить дорогу. Капец. Находится сейчас повсеместно. Может образовались практически на всей территории города. Связано частично это еще и с тем, что множество аварий ДТП произошло. Об этом как раз таки поподробнее. На перекрестке улицы Мира и Я ему сейчас запищу, блядь. Блядь, ебаный крот, сука!
Ой-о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 й, господи, ничего себе. Когда я прихожу домой, бубню. Вот видишь, Подняли настроение. Было 100 баксов. Как удачно прошло все, а? Вот именно, ты сам говоришь, что пил, дохуя, зачем я тебе там? О боже мой, кошмар какой. Охуеть. Сейчас посмотрю. Ух ты. Что делаешь? Я? Да. Ё! Ого! Это ты сделал? Нет, не я. Это кто-то бантика. Сидели в машине. Сережа, смотрите, и там впереди идет. Сережа! Ой! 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 Тихо. Как так вообще на ровном месте? Ну этого понесло. Не, вот этот, который слевее был. Его просто начало это. Да, бак было. На тебе, Опа. Ну, блин, я бы вот ровно не взял. Вот погулять, да, конечно, блядь. Ты что, братан, делаешь? Блядь. Блядь! Ой, блядь! Ёбаный ты
Господи, что, дурак совсем? Он что, не видел, куда объезжать? Блядь, ебать, пидорас, блядь!